Тематические ярмарки, рисование, традиционное остинское плетение. В селении Комсомольска отметили праздник соседей. О необычном торжестве расскажет Георгий Запаров. Дружно, весело и, как всегда, вместе. Жители Комсомольского отмечают День соседей уже второй раз. В прошлом году праздник сельчанам понравился так, что его решили сделать традиционным. В этот раз размах еще шире. Гости из районов, известные музыканты и танцевальные коллективы. Этот праздник добрый праздник, уютный праздник, как бы несет хорошую миссию. Он объединяет людей. Объединяет народ, объединяет жителей, соседей. Мы вот в России День соседей отмечают с 2006 года. Мы в нашем селе отмечаем это второй год. Уют, чистота и порядок в Комсомольском первыми бросаются в глаза. Обустроенные зоны отдыха, ровный асфальт, пешеходные тротуары. Но главное — это все-таки люди. Они здесь улыбчивые и гостеприимные. Поэтому неудивительно, что теплый праздник здесь так полюбился. Один позитив в этом, негатива никакого нет. В конце концов, это праздник, люди закончили весенние работы, посевные работы. И сегодня они сядут здесь, будет настоящий для них праздник, попоют, потанцуют, посидят за столом. Это все объединяет людей, а люди должны быть едины, люди должны быть сплоченны. Концертом не ограничились. Местные жители организовали тематические ярмарки. Сельское хозяйство, блюда национальной кухни, рисование, традиционное остинское плетение нити из шерсти, секреты которого передают из поколения в поколение. Эмоции очень положительные, все дружные, все друг другу радуются. Мы уже второй год празднуем этот праздник. Дружно, весело, танцуем. Очень хорошее настроение. Было очень атмосферно, очень уютно. Мы принимали гостей, гости чувствовали себя очень уютно, сразу чувствовали нашу любовь друг к другу. В прошлом году село заняло второе место на всероссийском конкурсе «Лучшая муниципальная практика». Получили грант – 15 миллионов рублей. Выделенные деньги направили на благоустройство родного села. Скоро здесь заменят водопроводные сети и построят детский сад. Георгий Запаров, Ибрагим Чочиев. Новости Осетии.